Привет, друзья! Я староста группы, в которой 11 девчонок и 3 парня. Да, это не типичный копы, но мой институт, он такой. Искусство есть важная составляющая моей личности, а такие понятия, как путешествие, душа, драйв, чувство, означают жить по-настоящему. Я не люблю заниматься чем-то одним. Всегда в поисках новых интересных увлечений. Но несмотря на это, стараюсь всегда сделать все идеально и с душой. По своей сущности я некий тактик и стратег. Перед тем, как что-то сделать, пытаюсь тщательно все обдумать. Занимаюсь развитием и совершенствованием своего тела. Я очень креативный человек. Семь лет играю на гитаре. Всегда выхожу из зоны комфорта. Люблю таскать железо в спортзале. Верю, что одна неудачная попытка лучше тысячи удачных мыслей и что главное в жизни быть честным перед самим собой. Веселый и жизнерадостный, не умея сидеть на одном месте, не считая себя человеком, который останавливается на достигнутом, поэтому каждый день открываю для себя что-то новое. Сегодня, к примеру, я тренируюсь летать на вертолете, а завтра я буду крутить сальто на батуте, потому что талантливый человек, талантлив во всем. Друзья, а на сцене появляется команда «Борода», именно Участник под номером 5 Черненко Дмитрий, издательско-полиграфический институт. Атрошок Владислав, участник под номером 9, инженерно-физический факультет. Косичук Павел, участник под номером 14, факультет прикладной математики. Перекрест Владислав, участник под номером 17, механика-машиностроительный институт. Команда «Борода» благодарит за помощь в организации проведения схемы своего ролика видеопрезентации развлекательный центр для детей «Парк развлечений поле чудес». «Парк развлечений поле чудес» всегда в аппарат в ТРЦ «Мармелад». Прозвучал на правах рекламы. Бу -бу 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 -бу. Ваши аплодисменты. Итак, у нас заключающая команда. Это команда «Пандочки». Внимание на экран.